Comisión conjunta. Quisiera resaltar que nosotros tuvimos un trabajo arduo, muy intensivo durante las 24 horas, últimas 24 horas, y lo principal es que todas las tareas que teníamos para esta comisión las logramos. Утром состоялась встреча президента нашей страны, где были даны, соответственно, все поручения по активизации работы в области торгово-экономических отношений между нашими странами. Esta mañana el vicepresidente de Venezuela tuvo el encuentro con el presidente de la República de Belarus, donde a las partes se les dieron las instrucciones de reactivar la cooperación económica y comercial entre ambos países. И очень важно все те поручения, которые сделал наш президент, практически были рассмотрены в рамках созданных нами комиссий. Ну и очень важно, что мы достигли желаемого результата и состоялось подписание всех необходимых документов. Y lo primordial es que todas las instrucciones que dio nuestro presidente en cuanto al trabajo se cumplieron durante las actividades que tuvimos hoy en día entre las secciones de trabajo y que nosotros pudimos preparar los documentos bilaterales para la suscripción y acabamos de firmarlos. Мы охватили практически все направления, которые хотели рассмотреть. Nosotros abarcamos casi todos los sectores, todos los temas que teníamos planificado, bueno, considerar en el marco de esta reunión. Традиционные вопросы, связанные с обрабатывающей промышленностью Республики Беларусь и запуском сборочных производств, которые созданы в Венесуэле. Bueno, los temas tradicionales referentes a la industria procesadora de la República de Belarus, al ensamblaje de la maquinaria en las plantas mixtas de Belarus y de Venezuela en el territorio venezolano. Поэтому мы договорились, что на базе созданных предприятий создастся мультибрендовый центр, который будет выполнять миссию обучения, миссию сопровождения нашей техники, работающей в Венесуэле, склады запасных частей, ну и все, что связано с обучением и подготовкой специалистов, которые будут работать на нашей технике. Y nosotros llegamos al acuerdo que a base de las plantas mixtas construidas en el territorio venezolano, nosotros vamos a crear un centro digamos, multimarca, de diferentes marcas, donde nosotros vamos a dedicarnos a capacitación del personal, mantenimiento de la maquinaria, distribución, compra-venta y, bueno, demás funciones. Очень важная и сложная работа предстоит в области горнодобывающей промышленности. Вы, наверное, хорошо знаете, что наша страна производит необходимую технику для выполнения работ в карьерах. También nos toca un trabajo muy importante en el sector industrial y minero. Y ustedes bien conocen que nuestra república produce la maquinaria especializada para trabajar en las canteras. Венесуэла очень богата рядом полезных ископаемых, таких как золото, железная руда, бокситы, фосфаты. Венесуэла очень rica en los yacimientos naturales, como oro, фосфатос, hierro, entre otros. Ну и предложение венесуэльской стороны приступить к разработке данных карьеров, ну и более глубокой переработке то, что будет добываться с помощью наших машин. И одна de las propuestas de la parte venezolana es trabajar conjuntamente en elaboración de estos yacimientos, de hacer un procesamiento más profundo, utilizando también la maquinaria de la producción belarusa. Продолжаем сотрудничать в области нефтехимической промышленности. Trabajo a lo largo de las últimas 24 horas. Мы очень активно и плодотворно поработали на протяжении последних суток. Queremos destacar de manera especial el direccionamiento político, estratégico del presidente Lukashenko y del presidente Nicolás Maduro.
мы хотим отметить те ценные указания, которые были получены нами на самом высоком политическом уровне со стороны президента Александра Лукашенко и Николаса Мадуро. Esta comisión mixta marca el hito, un punto de ruptura para construir el plan de trabajo para los próximos 10 años. Заседание совместной комиссии, которое состоялось сегодня, станет отправной точкой для разработки плана сотрудничества между нашими странами на ближайшие 10 лет. Vamos a tener distintos temas estructurales que vamos a trabajar, como por ejemplo, uno de ellos tiene que ver los temas logísticos, los temas vinculados a la forma financiera, a las formas de trabajo desde el punto de vista financiero y el tema de los nuevos mercados. Мы особое внимание в ходе этой работы должны уделить нескольким аспектам. Это логистическое создание логистических маршрутов, отработка новых финансовых инструментов, которые позволят увеличить товарооборот между нашими странами и поиск новых рынков. Dentro del marco estratégico vamos a definir una bolsa de productos de manera de tener un esquema de intercambio alternativo donde tengamos los productos del caso de Belarus, los productos del caso de Venezuela que pueden ser susceptibles de intercambio bajo esquemas distintos mutuamente beneficiosos. Также нам необходимо выделить перечень товаров, которые могут использоваться в качестве альтернативных инструментов финансового обмена, которые будут представлять интерес для каждой из сторон. Todos los proyectos de las distintas cadenas productivas van a incorporar los componentes asociados a educación, ciencia y tecnología como aspectos centrales dentro de su trabajo. При выполнении проектов, реализации каких-то соглашений в самых разных отраслях промышленности обязательным пунктом для включения в такие документы станет образовательной составляющей подготовки специалистов, обеспечения научно-исследовательской деятельности применительно к реальному сектору экономики. Las potencialidades que ha planteado la invitación del presidente Nicolás Maduro a emplear la fuerza de las zonas económicas especiales, la localización estratégica de Venezuela para poder generar nuevos mercados para nuestra relación. Мы постараемся внести свой вклад в сотрудничество между Белоруссией и Венесуэлой с использованием специальных экономических зон, которые создаются в нашей стране. Это позволит открыть новые возможности, новые рынки для двух стран. Somos países que en el marco de nuestra vida, en el marco de nuestra existencia, demostramos una victoria sobre las sanciones y las medidas coercitivas que se han pretendido contra nosotros. A на протяжении нашей истории мы неоднократно демонстрировали нашу способность преодолевать негативные последствия воздействия односторонних принудительных мер, которые были введены в отношении наших государств. Denunciamos de manera permanente la intención de algunos de pretender cortar el desarrollo de nuestros países a partir de bloqueos y a partir de medidas coercitivas. Мы неоднократно заявляли, осуждали введение этих мер и все попытки, которые принимаются для того, чтобы остановить развитие, для того, чтобы остановить или замедлить развитие наших государств в результате введения этих санкций различного типа блокад. Es por eso que cuando hoy hablamos de la constitución de un plan de trabajo a 10 años, estamos diciendo que no solamente hemos resistido las sanciones y las medidas coercitivas, sino que ahora vamos por ejercer el derecho que tenemos como países a desarrollarlo. И сегодня, когда мы говорим о планировании нашего сотрудничества на ближайшие 10 лет, этим самым мы показываем, что мы не только справились с создавшейся ситуацией, мы эффективно преодолеваем санкции и принудительные меры, и при этом с уверенностью смотрим в будущее и планируем свое развитие. En nuestra relación lo que viene es futuro. И мы нацелены только на будущее. Спасибо. Спасибо.
Все радиакуи. Все радиакуи, Все хорошо. Спасибо.